Зали как быть в трубе, как что делать. Дали лапирамида, воды по полторашки, дали. Да, да, плюс. Куп'янська установка тяжка, ворог намагається просачуватись між нашими порядками. Ми цю ситуацію контролюємо з воздухом, вражаємо ворога, таймося стримати, але тиск дуже високий. Ми знаємо, що їм надавали команди навіть розстрілювати місцевих, які не йдуть на контакт. Пряму приказом нам сказали захотіть підійти і. убить мужчины, захватить третий, ну, закрепиться на третьем этаже, Жи детей и женщин оставить в ну, живых, а мужчин убить. Всех до единого, зачистить все этажи. Да, да. Користуются э, инфраструктурой подземного места. Недалеко от нас была труба как раз. Что за труба? Газовая. Так, да. и что было с трубой? Ну, сначала я не знал, что с ней нас туда не подпускали, так как охранник сидел там. А когда уже начали нам задание выдавать, пускать туда, то я видел, что она разрезана. Ну, как, крышка верхняя снята. Сказали, как быть в трубе, как что делать. Дали лапирамида, воды по полторашке дали. Вот, и повели до трубы типа по очереди. Вот, там тележка, само... Ой, самокат этот электро. Тележка к нему привязана. Типа посадили, показали. Вы знали, что вы идете в Купенск? У нас были точки зайти. Там есть две девятиэтажки, рядом с пятиэтажкой стоят. Там рядом детский сад вроде, я так понял еще. Вот. У нас вообще первоначальная задача была дойти до этих девятиэтажек. По пять человек в каждую девятиэтажку закрепиться. Ну, з той сторони, получается, де вишка там и з той сторони з їхнього краю помаленьку заходять, заходять маленькими групами, так і накаплюються, і працюють вже в місті. Сказав, то, що я 300. Мені сказали, жди, где там должны підійти. Я знав про евакуацію, сказали евакуації сейчас не буде. Не вариант залишатися, але у мене вже починають как бы це... ноги гнаиться там. Все. я доложил ру то что нас как я понял что нас уже сейчас будут разъебывать что что нам делать что как ну, куда что крутиться потому что это, ну, все вот, мы в доме нам уже никуда не деться я как понял что на уже в доме сидит самого национальный в Купинске остается дуже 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 много они ним прикрываются постоянно занимают позиции в домах где есть цивильные то есть это нас сковывает в засобах ураження, та й взагалі в ураження.